О, ты сможешь показать этого человека, да, этого да. Петренко, как он выглядит? Да, сможем Сейчас зайду в свою старинку. Он у тебя друзья, да? Да. Показываю. Это еще раз продукция, которую они распространяют. Про кандидата. От батькивщины пишут гадости всякие. А Соня Корецкая, она у нас святая. Святая святых. Помощник народного депутата Третьякова. Смотрим. Так, одну, одну секунду, пожалуйста. Покажи, где он. Ну открой, открой фотографию, чтобы видно было. Где можно фотографию посмотреть? Вот данное лицо через студентов, через таких, как Володя, ребят, распространяет заведомо ложную информацию, тем самым очерняет кандидата от партии Батькивщина. Покажи еще другие фотографии. Что у него нету личных фотографий. Это он? Mm -hmm. вот, mm -hmm. Хорошая фотография. Ну, чуть поближе. А кто он такой? Светлый. Ага. Mm -hmm. Вот данное лицо организатор раздачи чернухи. Оно а ну еще, еще чуть-чуть фотографий. Mm -hmm. Назад. Вот это все. А можно посмотреть, друзья, кроме тебя у него кто там Друзья есть? Посмотри. Дмитру Петренко. Вот он, информация для правоохранных органов чтобы они занимались данным человеком хотя они с учетом того, что это партия власти они точно будут заниматься этим а, есть знакомые фамилии а, нету, нету кто а. а вот такой, по друзьям сильно не сориентируешься ниже, ниже никого не знаю Чуть-чуть ага. быстрее. О, нету там Сони Корецкой, а чего это вон так интересно? Ну все, нет, нет, ну значит никого нет. Среди А вон Третьяков, а ну назад. А вон открой. Открой это в друзьях. Ну понятно. Вот друзья данного человека. Не знаю, случайно или совпадение. но пускай разбираются органы наши доблестные. Все. Это точно этот Петренко? Да. Скажи, пожалуйста, а с какого телефона он тебя набирал? 067-549-88-99. Ага. А на какой тебе телефон набирал? 098 082 3402. Это твой личный телефон? Да, мой личный телефон. Все. А этот телефон у него давно, у этого человека? Не знаю. Ну, ну как давно я знаю, Сколько я знаю, с я знаю, А сколько ты его знал? года три уже. Года три. То есть да. у него один тот, тот же да, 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 да. Все. Спасибо тебе большое. А я как кандидат хотел бы заявить, что данную информацию распространяет или Соня Корецкая, или партия Солидарность, потому что там информация только про нее и про меня. Поэтому, при том, что про нее хорошая информация, а про нас одна чернуха. Поэтому буду делать заявление в органы внутренних дел.